Армянский проект «Перекресток мира» – шанс для США и Израиля изменить правила игры на Кавказе. Южный Кавказ переживает момент исторического перелома. После многолетнего конфликта между Арменией и Азербайджаном, завершившегося фактическим уходом армян из Нагорного Карабаха, регион оказался на распутье. Либо новая эра развития и сотрудничества, либо очередной виток геополитической турбулентности. В этих условиях Ереван выдвигает амбициозную инициативу – транспортно-инфраструктурный проект под названием «Перекресток мира». Его задача – превратить Армению в важнейшее звено евразийской торговли, связав Персидский залив, Черное море, Каспий, Восточное Средиземноморье и Европу единым логистическим полотном. Это не просто транспортная идея. Перекресток мира – это заявка на геоэкономическое лидерство в регионе, который долгое время был ареной столкновения интересов России, Ирана, Турции и Запада. В отличие от предложений, исходящих из Баку или Тегерана, армянский проект делает ставку на равноправие, прозрачность и уважение суверенитетов. Именно это открывает окно возможностей для внешних игроков, в частности, для США и Израиля. Отдельного внимания заслуживает иранский фактор. В условиях обострения конфронтации между Тегераном и Западом, особенно после обострения ближневосточного конфликта, США и их партнеры стремятся выстраивать логистические маршруты, минуя Иран. Вовлечение Армении в западные транспортные инициативы может стать элементом стратегии по геоэкономическому закрытию Ирана, ограничению его роли в транзитных цепочках и снижению зависимости региона от иранской территории. Фактически, на фоне попыток развить МТК «Север-Юг» с участием Ирана, России и Индии, Запад ищет альтернативный южно-северный маршрут, проходящий через Армению и далее в направлении Черного моря. Это ставит Ереван в потенциальную позицию геополитического шлюза, либо в интересах Ирана, либо как часть барьера, ограничивающего его влияние. Поддержка Армении со стороны США и Израиля в этом контексте может рассматриваться как часть более широкой стратегии по вытеснению Ирана из транспортной архитектуры региона. Однако такой подход несет в себе риски для Еревана, который на протяжении десятилетий сохранял баланс в отношениях с Ираном. Любая резкая переориентация может вызвать ответные шаги со стороны Тегерана, включая ограничение торговли или дипломатическое давление. С возвращением Дональда Трампа в Белый дом Вашингтон получил шанс для ревизии своих внешнеполитических приоритетов. Южный Кавказ может снова оказаться в фокусе, особенно с учетом ослабления позиций России после вторжения в Украину, а также растущей активности Китая в Центральной Азии и Закавказье. В этом контексте перекресток мира – это альтернатива российским и китайским коридорам, включая север-юг и один пояс, один путь. Сейчас США практически не представлены в логистической архитектуре региона. Срединный коридор, проходящий через Казахстан, Азербайджан, Грузию и Турцию, поддерживается лишь на уровне деклараций. Он сталкивается с рядом проблем – от высоких издержек до отсутствия необходимой инфраструктуры. При этом большая часть логистики региона все еще ориентирована на маршруты через Россию или Иран, страны, находящиеся под западными санкциями. Проект, продвигаемый Арменией, потенциально может изменить этот ландшафт. Он предлагает США способ войти в инфраструктурную игру на условиях, приемлемых для западных компаний и институтов. Например, американская DFC, корпорация по финансированию международного развития, могла бы инвестировать в строительство дорог, железнодорожных веток и цифровых коридоров, не опасаясь санкционных рисков. Более того, проект создает точки входа для американских технологий, от телекоммуникаций до энергетики. Ключевое условие, конечно, стабильный мир между Арменией и Азербайджаном. Баку, стремясь к максимальным гарантиям, выдвигает жесткие требования, включая экстерриториальный статус для Зангезурского коридора и пересмотр армянской конституции. Ереван, в свою очередь, настаивает на уважении суверенитета и юридических формул, исключающих передачу контроля. Но именно компромисс по этим вопросам откроет путь для запуска перекрестка мира. Для США участие в проекте может стать не просто актом экономической экспансии, но и элементом геополитического позиционирования.
демонстрацией того, что Вашингтон может предлагать устойчивые решения в сложных постсоветских конфликтах. Кроме того, усиление экономического взаимодействия с Арменией укрепит ее прозападный курс, что особенно важно на фоне попыток Москвы вернуть влияние. С чисто экономической точки зрения, потенциал проекта «Перекресток мира» огромен. Сегодня большая часть сухопутной торговли Евразии обходит Армению, используя политически уязвимые маршруты Грузии и более широкий средний коридор. Диверсификация транзита через Армению значительно укрепит региональную связанность и откроет новые возможности для инвестиций, торговли и создания рабочих мест. Ранние инвестиции США в этот проект могут помочь уравновесить региональное влияние Москвы и Пекина, открывая двери для американских компаний в таких секторах, как строительство, энергетика, цифровая инфраструктура и логистика. Хотя полные технико-экономические обоснования еще не опубликованы, правительство Армении уже заявило, что проект обещает значительную экономическую отдачу за счет восстановления неиспользуемой транзитной инфраструктуры и соединения ключевых региональных коридоров. Такие организации, как Азиатский банк развития, выразили свою поддержку, а Хартия стратегического партнерства США и Армении выделяет эту инициативу как приоритетную область для сотрудничества. Предложение Армении отлично согласуется с акцентом администрации Трампа на экономическом партнерстве и ощутимой отдаче. Инфраструктурные проекты, особенно железные дороги и автомагистрали, могут принести значительную прибыль за счет пошлин, тарифов и транзитных сборов. Это принесет пользу американским инвесторам, поддерживаемым США Институтом развития, и, возможно, даже федеральному правительству США, если это будет связано с такими инициативами, как служба внешних доходов. Однако, чтобы полностью реализовать эти выгоды, необходимо детально проработать механизмы. Это включает в себя определение конкретных инвестиционных структур, соглашений о распределении доходов и операционных ролей. Для точной оценки и воплощения этих выгод в жизнь потребуется детальное финансовое моделирование и двусторонние соглашения. Корпорация международного финансирования развития США, ДФЦ, может сыграть ключевую роль, предоставив поддержку на ранних этапах и снизив риски для целевых инвестиций в перекресток мира. Это заложит основу для устойчивого экономического присутствия США на Южном Кавказе. Такой подход также соответствует более широким амбициям Трампа по финансированию государственных расходов за счет зарубежных доходов, а не за счет внутреннего налогообложения. Таким образом, инвестирование в перекресток мира идеально вписывается в это видение, превращая геополитику в прибыльное предприятие, выгодное американским налогоплательщикам. Потенциальный успех этой инициативы при поддержке США может переосмыслить наследие Вашингтона на Южном Кавказе и позиционировать администрацию Трампа как незаменимого посредника мира в регионе, где исторически доминировали соперничающие державы. Учитывая послужный список Трампа в смелых дипломатических усилиях, например, попытки переговоров между Украиной и Россией или посредничество между Руандой и Демократической Республикой Конго, конфликты, которые все еще далеки от разрешения, то на этом фоне посредничество в установлении мира между Арменией и Азербайджаном было бы сравнительно легкой победой. Потребовалось бы лишь решительное подталкивание со стороны Трампа, чтобы заключить сделку и заставить Азербайджан подписать условия, на которые он уже фактически согласился, что обеспечило бы быструю и ощутимую дипломатическую победу. Для Израиля участие в проекте может казаться менее очевидным, но в действительности оно не менее значимо. Сегодня еврейское государство имеет теснейшие отношения с Азербайджаном. Баку поставляет до 40% потребляемой в Израиле нефти, а Израиль, в свою очередь, экспортирует оборонные технологии и занимается разведкой в регионе. Израильско-армянские отношения долгое время оставались прохладными, но нужно отметить, что Израиль и Армения имеют глубокие исторические и культурные связи. Ярким примером служит армянский квартал в Иерусалиме, где находится одна из старейших непрерывных армянских диаспор в мире. Мирный и экономически интегрированный Южный Кавказ может открыть новые пути для израильской торговли, дипломатии и инвестиций по всему региону.
Сейчас перед Иерусалимом стоит уникальный шанс сбалансировать связи в регионе, не подрывая союз с Азербайджаном. Поддержка Армении инициативы «Перекресток мира» открывает двери для Израиля в рамках новой евразийской логистики. Через Армению может пройти альтернативный маршрут к Персидскому заливу, минуя Иран, что крайне важно для Израиля в условиях жесткой конфронтации с Тегераном. Армения является одним из немногих доступных и развивающихся торговых партнеров Ирана. В 2023 году иранский экспорт в Армению составил почти $600 миллионов, включая природный газ, железо и другие промышленные товары. Обе страны также поддерживают стратегический энергетический обмен, в частности, в рамках соглашения «Газ в обмен на электроэнергию». Кроме того, Армения служит единственным прямым связующим звеном Ирана с Евразийским экономическим союзом. Таким образом, с точки зрения Иерусалима, снижение зависимости Армении от Ирана посредством региональной нормализации поможет ограничить критически важный коммерческий и геополитический коридор для Тегерана. В то же время более интегрированная и менее зависимая от Ирана Армения, находящаяся в мире со своими соседями, и все больше разделяющая общие региональные проблемы безопасности, могла бы занять более тесную позицию по отношению к интересам Израиля. Однако турецкие официальные лица ясно дали понять, что нормализация отношений с Азербайджаном является необходимым предварительным условием для открытия границы между Турцией и Арменией. Отметим, что именно Авраамские соглашения, подписанные с рядом арабских стран, заложили фундамент для региональной торговли. Но отсутствие надежной сухопутной логистики ограничивает потенциал. Новый коридор через Южный Кавказ может изменить ситуацию. Это расширит рынок, обеспечит бесперебойные поставки и уменьшит уязвимость перед геополитическими шоками в Персидском регионе. Специальный посланник США Стив Витков недавно указал, что Армения может рассматриваться как потенциальный кандидат на будущее присоединение к Авраамским соглашениям. Шаг, который еще больше укрепит атмосферу региональной нормализации, взаимного признания и сотрудничества. Используя этот импульс, совместные усилия США и Израиля в качестве посредников могли бы способствовать смягчению позиции Азербайджана по отношению к Армении и продвижению мирного соглашения, которое, с одной стороны, уважает суверенитет Армении, а с другой учитывает стратегические интересы Азербайджана. Кроме того, Израиль может быть вовлечен в сам процесс строительства инфраструктуры. Израильские компании обладают серьезной экспертизой в области транспортных технологий, кибербезопасности, цифровизации и телекоммуникаций. Это участие не только принесет прибыль, но и усилит присутствие Израиля в регионе, который остается ключевым с точки зрения его долгосрочной безопасности. Главным бонусом армянского проекта может стать не только экономическое развитие, но и стабилизация всего региона. Многостороннее участие в проекте, включая США, Израиль, Европу и, возможно, некоторые арабские государства, придаст инициативе международную легитимность. Это создаст систему взаимозависимостей, при которой разрушение мира станет крайне невыгодным для всех сторон. Если перекресток мира заработает, он может стать моделью постконфликтного восстановления, основанного не на протекторате или милитаризации, а на инфраструктурном сотрудничестве. Это редкий случай, когда маленькая страна, лишившаяся спорной территории, предлагает не реванш, а конструктив. И именно этим она может выиграть намного больше в стратегической перспективе. Для США и Израиля участие в проекте не просто экономическая инвестиция, а способ зафиксировать свое влияние на перекрестке континентов. И если этот шанс будет упущен, вакуум вновь заполнят те, кто уже доказал свою деструктивную роль в регионе. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускали самые важные и актуальные новости мира и нашего региона.